Неудивительно, что в будущем может появиться такое понятие, как окупаемость информации или эффективность информации. There will be new marketing objectives and new ways to measure the marketing performance. Появятся новые цели маркетинга и новые метрики, то есть новые критерии измерения эффективности. The director of the company might say, "Show me what you did to engage the customer in the journey." Поэтому в будущем директор компании может задать вопросы: покажите мне, что вы сделали для того, чтобы сделать путешествие потребителя более интересным, более увлекательным. When we have new concepts, we cannot simply throw away concepts which are still important. Конечно, внедряя новые концепции, мы не можем просто так выкинуть существующие, которые являются на данный момент важными. What is very important at the moment, at least in Western Europe, I don't know whether it is the same here. То, что сейчас на данный момент является важным в Западной Европе, не знаю насчет России, is care for the environment, sustainability. То, что мы называем уже устойчивостью. Very important is respect for privacy of people. Уважение частной. And companies have to disclose information to society. И, безусловно, компании обязаны разглашать информацию обществу, то есть быть прозрачными. So in the future, marketing will need to manage, integrate in the brand these elements: sustainability, privacy, and transparency. В будущем маркетологи должны будут, задача маркетинга будет заключаться в том, чтобы внедрять в бренд эти понятия, то есть устойчивость, уважение частной жизни и прозрачность. So now we're really going to make a very big step. Сейчас мы сделаем действительно важный шаг вперед. We said as marketeers, you can start reacting to the consumer during the journey. Мы вначале сказали, что мы можем реагировать на поведение потребителя во время его путешествия. But the latest step in thinking about this concept is that you can also shape the journey. Последний, можно сказать, самый важный момент заключается в том, можем ли мы формировать его путешествие. And if you shape the journey, look how happy I was with that email in the morning, you can also create new competitive advantages. И формируя его путешествие, мы можем создавать новые конкретные преимущества. And maybe the journey can become the competitive advantage itself. Может быть, даже само это путешествие станет само по себе преимуществом. You think, how on earth should I do that? How should I do that? Ну, возникает вопрос, как этого добиться? Well, I looked around on the internet and I found that the future already exists. Я зашел в интернет и понял, что будущее уже существует. In the US, there are already 2,000 marketing technologies available. Только в США существует более 2000 технологий маркетинга. And a big company like IBM is already offering a program called IBM Journey Designer. И крупная компания IBM уже предлагает то, что называется проектировщик или дизайнер путешествий. Just to illustrate to you that the future already exists. С этим я хочу подчеркнуть, что будущее уже существует, оно уже здесь. Another big supplier is called ClickFox. Еще один крупный поставщик называется ClickFox. What ClickFox does is that the program is able to bring together what customers are at that moment doing on the internet. They are able to collect data and provide information on what certain groups of customers are into, doing on the internet. They're analyzing it. Фактически эта компания собирает данные пользователей, анализирует их или даже группирует этих пользователей. They help you in creating a big data strategy. И эта компания предоставляет решение, которое позволяет вам создавать стратегию больших данных, big data. And they link that big data as a basis of information to the journey. Yeah, the concept of big data. Соответственно, они используют большие данные или концепцию больших данных для того, чтобы формировать или влиять на путешествие. Look, the future already exists because they are offering journey science. И еще раз проиллюстрировать можно тот факт, что будущее уже здесь, поскольку уже существует даже целая наука, которая занимается путешествием. And one of the conclusions is that in the classic journey there are a number of steps which you can identify. В классическом путешествии есть несколько стадий, несколько этапов, которые можно легко идентифицировать. The new thinking is that if you start managing the journey, you might cut out steps. Новое видение заключается в том, что когда вы формируете свое путешествие или задумаетесь о нем, то можно вырезать, убрать некоторые шаги. That you guide the consumer more
quickly to the endpoint of a purchase. То есть таким образом вы более быстро, более гибко и эффективнее, быстрее направляете потребителя к моменту совершения покупки. Yeah, and if you do that, you have less chance of losing the customer on the journey to a competitor. Если вы умудритесь это сделать, то, соответственно, у вас больше шансов не потерять этого клиента и не упустить его, чтобы он не ушел к другому поставщику. This basically is a repetition of what we discussed already. Здесь на слайде показано, по сути, то же самое, что мы уже обсуждали, повторение. But it's good to look into the concepts one more time. Но всегда полезно посмотреть еще раз на концепции. You can use IT and automation to make things more simple and easier for customers. IT-система, IT-информационная система служит в том числе для того, чтобы упростить опыт работы потребителя. A very simple example, we all hate to complete forms on the internet. Простой пример. Мы все очень не любим, если не сказать ненавидим заполнять формы в интернете. Most people now have a smartphone. Большинство людей сейчас есть смартфоны. So why not let them take a picture and send it in, and they don't have to do the form anymore. Поэтому можно просто отправить картинку и не отправлять форму, не заполнять форму. Use IT to make things simple for consumers. То есть IT нужно использовать в том числе, чтобы сделать жизнь проще, жизнь потребителя. If you're able to create databases of information, you can start proactive personalization. Если вы сможете накопить достаточно объем данных, то задача персонификации ваших потребителей станет более, скажем так, более понятной. Yeah, if you're also able to create an IT system which makes interaction possible, you can start interacting with the consumers while they are in the journey. Так что если вы сможете выстроить эту информационную систему, то сможете общаться, интерактивно общаться с потребителем во время его путешествия. То есть контекстуальная интерактивность. Yes, and if you can integrate visionary, strategic thinking with IT knowledge, you might be able to create journey innovation. Поэтому если вы сможете в это все внедрить еще и видение, какие-то новые идеи, то, соответственно, сможете внедрить инновации в путешествии. So a little attention to the consumer. Сейчас несколько слов о потребителе. The consumer is rapidly adopting all kinds of technologies. Потребители сейчас очень быстро осваивают все новые и новые технологии. The internet has made everything transparent. Потому что интернет сделал очень многие вещи прозрачными. The consumer can find out basically all he wants about companies. То есть сейчас потребитель может узнать практически все о любой интересующей его компании. And it will become more and more difficult to contact the consumer because he will be able to filter and to block messages. Сейчас вопрос контактирования с потребителем становится сложнее, потому что сейчас потребитель или покупатель уже сам решает, что какую информацию потребляет, он может блокировать, может удалять сообщения. So what you have to realize is that your target groups are changing. Вы должны понимать, что ваши целевые группы меняются. So how can we keep up with that changing behavior? То есть каким образом мы должны отслеживать изменяющиеся поведенческие характеристики? Marketing must know how to exploit and scale the capabilities of digital channels cost-effectively. В маркетинге необходимо знать, как использовать возможности цифровых каналов и делать это эффективно с точки зрения затрат. We can identify 5 capabilities which an organization needs to do that. Можно выявить 5 возможностей, которые есть в распоряжении компании. The big 5 are the following. Вот на слайде показаны эти 5 основных возможностей. Don't think you know the consumer if you have some information about him. Если у вас есть информация о потребителе, то не думайте, что вы все знаете о потребителе. Truly understanding customers is needed in the future. То есть истинное понимание потребителя будет становиться все более важным в будущем. You can only do so if you're able to generate more and more data on your consumers. Поэтому единственный способ достичь этого – это генерировать все больше и больше информации, больше данных. They are very critical. They don't only want good products, but they want a superior experience while being on the journey. В будущем потребители будут все более и более требовательны. Причем они будут требовать не только качества конечного продукта, но и, скажем так, качественный опыт во время путешествия. We just saw that there are over 2,000 marketing technologies products available in the US.
marketing technology Мы уже products. сказали, что только в США больше 2000 маркетинговых технологий. So you, as a marketeer, you have to develop criteria and you have to evaluate marketing technologies in order to make the right choice. То есть, как маркетолог, вы должны выработать критерии, чтобы, соответственно, в конечном счете принимать правильный выбор. You will have to take the lead in creating new processes to manage this all. Для того, чтобы со всем этим справляться, необходимо будет разработать процесс управления. And completely new processes require completely new metrics to evaluate whether you are attaining your objectives. И абсолютно новые процессы будут требовать для того, чтобы разработать абсолютно новые показатели измеримости. And the whole thing we just discussed is depicted in this figure of the 5 big capabilities which you will need for the future. В слайде более понятно отображено, схематично отображены все 5 возможностей, о которых мы говорили в предыдущем слайде. So let's go a bit further and look at the marketing strategy. We said we take traditional concepts and we try to link them to the future. Мы говорили, что мы берем традиционные концепции и пытаемся связать их с будущим. Мы рассмотрим на этом слайде. The link will not always be perfect, but we're exploring whether we can link the two. Мы понимаем, что эти связи, эти звенья, они не будут идеальными, но попытаемся увязать. A company cannot do without money, so revenue objectives will remain. Безусловно, компании не могут существовать без денег, денежных потоков, поэтому цели по выручке, естественно, останутся. But a new marketing objective might be that the company says you create the journey. Но, возможно, новые цели будут заключаться в том, что от компании потребуется создать путешествие. And the company will ask you, what are you adapting in the journey? What are you changing? The company gives the marketeer the assignment. Соответственно, компания дает маркетологу задание, и, соответственно, вопрос заключается в том, что же мы пытаемся изменить или адаптировать. Many of the things we just saw were things which could be managed by marketeers alone. Многое из того, что мы видели, этим всем может управлять маркетолог. That is over in the future. That is over in the future. You will have to cooperate with, for example, IT. Но сейчас маркетологи могут самостоятельно выполнять многие задачи. В будущем это исключено, потому что в будущем мы говорим про совместную работу, например, с IT. In the future, marketing will be held responsible for the level of engagement. How can they engage the customer more and better in the journey? В будущем вопрос вовлечения потребителя станет все более и более важным, поэтому будут выработаны цели по увеличению этого самого вовлечения. And when ordering over the internet increases, it becomes more important for marketeers to get a grip on the delivery process. И интернет развивается, соответственно, мы понимаем, что в будущем доставка будет иметь все более и большее значение, соответственно, цель будет заключаться в том, чтобы обеспечить наиболее качественную доставку. Yeah, here also consumers will be more critical, not accept faults, and they want transparency of the delivery. В будущем потребители будут все более критичны, будут прощать все меньше, соответственно, они будут требовать прозрачности в процессе доставки. Now let's go to the marketing strategy. Вернемся к стратегии маркетинга. Basically, the marketing strategy is 3 decisions. Мы говорим о 3 основных решениях. Target groups, competitive advantage, and positioning. То есть целевые группы, конкурентное преимущество и позиционирование. Let's see if we can make a link here. Давайте посмотрим, можем ли мы создать здесь увязку или привязку к будущему. In the future, you will increasingly address your target groups in a more personal manner. В будущем мы ожидаем все больше и больше персонификации. Or you will give them the opportunity to personalize what they buy from you, like Netflix and Amazon.com are doing. Либо наоборот мы будем, скажем так, просить или пытаться сделать так, чтобы сам потребитель более персонифицированно покупал у нас поставщиков, как сейчас это делают компании Amazon или Netflix. In the morning we heard about segmentation. Утром мы слышали про сегментацию. That sounds logic, that sounds easy. Звучит это легко и логично. But how on earth are you going to manage the fact that consumers might be in different stages of the journey? Как мы можем сегментировать, если потребитель находится на разных стадиях путешествия?
In the past, that was very difficult to find out which consumers were in which stage. В прошлом достаточно сложно было понять, какие потребители находятся на каких стадиях. Gradually, with the technologies which are evolving, we might be able to map which consumers are in which stage of the journey. Сейчас, благодаря новым технологиям, мы можем картировать, то есть мы можем понять, какие потребители на каких стадиях путешествия находятся. Yeah, then we might be able to address them personally with a specific message for that part of the journey. И благодаря этому мы можем более персонально, персонифицированно общаться с потребителем на разных стадиях их путешествия. There are all kinds of technologies already available in companies. У компании в распоряжении и так уже находится большое количество разных технологий. So we will also be using that information which comes out of these systems for segmentation reasons. И поэтому мы, конечно же, будем использовать те данные, которые сейчас имеются в рамках этих технологий с точки зрения для сегментации. Forgive me, it all sounds maybe a bit complicated. Я прошу прощения, что это, наверное, звучит несколько научно и сложно. Maybe a bit far-fetched. Может быть, не совсем актуально сейчас. Maybe you think it's unrealistic. Может быть, вы думаете, что это не очень реально. But the thought, I think, is valuable to consider. Но мне кажется, сама мысль стоит того, чтобы ее рассмотреть. How can you serve customers in segments in different phases personally? Задача заключается в том, как мы общаемся персонифицированно с потребителями, которые находятся на разных стадиях их путешествий. Let's go to the next question, and that is the new competitive advantage. Следующий пункт – это новое конкурентное преимущество. With technology, you can create an experience for customers. Используя технологии, мы можем влиять на эмоциональное восприятие потребителям его путешествия. You can make the buyer's journey attractive, easy, enjoyable. Мы способны сделать так, чтобы путешествие потребителя было легким, приятным. The ultimate goal is to bring the consumer quicker to the end of the journey, the purchase. Конечная цель является как можно быстрее привести нашего потребителя к его завершающей точке, то есть приобретение, покупка. In marketing, we like little sets of letters, like 3 A's, 4 B's. Yeah. В маркетинге мы любим вот эти вот циферки, да, то есть 3 того-то, 5 всего-то. So the list is a bit simple, but I loved it because I have a marketing heart. Список достаточно простой, но поскольку я маркетолог внутри, то мне этот список нравится. So the theory says you need to implement 3 A's. В теории мы должны внедрить 3А. Attract the consumer, help him, and affiliate with him. And yes. То есть attract — это привлечь, если есть помочь, и affiliate — это присоединить. And you see that even in Russian we have 3 of the same letters. По-английски у нас 3А, по-русски у нас получается 3Б. So you have a new little list in your set of theory. В вашей теории появился маленький новый список. Let's go to the positioning. What on earth are you offering the consumer? Перейдем к позиционированию. Что же мы, на самом деле, предлагаем потребителю? Tell me in 1 sentence or 2 sentences why I should buy from you. Скажите мне одной-двумя фразами, почему я должен купить именно у вас? Why a consumer should give you his or her money. Почему потребитель должен именно вам дать свои деньги? Because that's what positioning is about. Потому что именно в этом заключается суть позиционирования. Now we are all inclined to say that we are very good. Конечно, мы бы все рады сказать, что, потому что мы такие замечательные. By focusing on the product features. И тем самым, что мы ориентируемся на свойства, на характеристики продукта. But when we make the customer journey the central concept, we might have to position ourselves completely differently. Если мы используем концепцию путешествия потребителя, то мы позиционируем себя несколько по-другому или совсем по-другому. If we make the customer journey the competitive advantage, если мы сделаем путешествие потребителя нашим конкурентным преимуществом, it would mean we would have to focus on engagement, experience, and that the consumer can trust us. Это будет означать то, что мы должны основное внимание будем уделять вовлечению, опыту и доверию потребителя. And then we get a strange thing, and that is that most companies use IT to depersonalize their contact with the market.
Yeah. Сейчас во многих компаниях IT, или цель IT, как ни странно, заключается в деперсонификации связи с потребителем. Yeah, and now we get a strange paradox. We're going to use IT to make it more personal. То есть мы говорили, что получается парадокс. Да? То есть мы используем IT для того, чтобы сделать наши взаимоотношения с потребителем более персональным. Because we spoke about truly understanding consumers. Персонифицированным. Потому что наша цель сделать Truly understanding consumers. Потому что наша цель заключается в том, чтобы по-настоящему понимать потребителей. There will be consumers who hate you for certain things. Конечно, попадаются потребители, которые по разным причинам будут вас не любить, ненавидеть. But you don't know because you don't ask them. Но вы об этом не узнаете, потому что вы их об этом не спросите. And you don't know because you don't want to think about it. Или вы не знаете, потому что вы не хотите об этом думать. Or you're just lazy. Ну или вы просто ленивы. But I hate an enormous amount of companies. I'm just waiting for the moment to kill them. To kill them. I hate a lot of companies. Я не люблю много компаний. They irritate me. Они меня раздражают. They phone me. Звонят мне. They send me mail. Высылают мне ссылку. By post, by email. Разными способами, почтой, электронной почтой. Every time I think, one day I will get you. И получаю такие письма, мне часто приходят после в голову. Давайте я вас с вами встречусь и разберусь. Но, собственно, люди, нам свойственны эмоции. What we all love, and that is simple because we are human beings, we love personal contact. И поскольку мы люди, то, конечно, нам нравится личный контакт. Now, personal contact is expensive. Личный контакт стоит денег, он дорогостоящий. But the consumer journey with IT offers you the opportunity to make it more personal. Но IT в рамках нашего путешествия позволяет контакт делать более личным. So try to keep that in mind and try to make the customer journey valuable and pleasant for the consumer. Поэтому это нужно иметь в виду, когда мы ставим целью сделать путешествие потребителя более ценным, более приятным. Now let's go to the 4 P's of the marketing mix. Сейчас перейдем к миксу, маркетинговому миксу. The result of all your decisions is a package which you offer to the market. В результате всех ваших решений вы на рынок предлагаете пакет. So ask yourself, what will be your product in the future? Will it be the buyer journey? Поэтому надо задаться вопросом, какой же будет наш товар будущего? Будет ли это путешествие? Will you be the company which is offering a personal approach? Будете ли вы той компанией, которая будет предлагать личный подход? Will you amaze the consumer by the way you have used technology? Сможете ли вы поразить потребителей тем, как вы будете использовать технологии? And are you able to remove the irritations of the journey? Сможете ли вы убрать раздражающие факторы во время путешествия? The irritations of your products, because the consumer of the future has even more power than he has now. И раздражающие факторы не только во время путешествия, но и касаемо ваших продуктов, потому что в отличие от сегодняшнего дня, в будущем потребители будут еще более могущественны в своих решениях. So if you irritate, he might put it on Facebook or LinkedIn or whatever, but he can communicate about you in a negative way. Поэтому в будущем, даже и сейчас, если потребителю что-то не нравится, то он не просто не покупает, он еще и рассказывает о вас, делится своими негативными эмоциями, скажем, там, в Facebook или в LinkedIn. So the challenge for the P of product is to make it more personal and not to forget to integrate in your branding what is still important for consumers. Поэтому задача, естественно, является сделать подход более личностным, но и не забывать про важные вещи, которые до сих пор имеют значение сегодня, то есть этика в брендировании. Let's go to place. Place, distribution. Теперь мы поговорим про дистрибуцию. Your products will be available at many more channels than they are now. В будущем мы ожидаем, что ваша продукция будет доступна в гораздо большем количестве мест или каналов. How long does it take to create a shop? Сколько по времени занимает открыть магазин? 1 day? День. And 1 minute to close a shop. И, соответственно, минута уйдет на то, чтобы закрыть магазин. You thought that the distribution environment was stable. Вы думали, что ваш
Дистрибутивная среда является стабильной, надежной. You could draw it with blocks and your product would move through the distribution channel. Вы контролируете ее и, соответственно, видите, как по блокам, как товары идут по каналам. But technology will completely change that distribution image. Но эту картинку дистрибуции мы изменим очень существенно благодаря технологиям. Keep in mind that in your distribution you can be polluting. And that is what consumers don't want anymore. They want to see you being responsible and taking care of the environment. In the sense that distribution is also about transport. And this whole idea of the carbon footprint and environmental friendliness should also be reflected in the distribution channel. Не будем забывать, что в физическом мире, если мы говорим про дистрибуцию, то мы сталкиваемся с экологическими проблемами в будущем. Потребители будут более чувствительны к этому, поэтому не надо забывать про экологические решения. Big corporations are now putting in the contracts with distributors that if they pollute or breach human rights, that the contract can be terminated. И сейчас крупные компании, заключая контракты с своими поставщиками или подрядчиками, или субподрядчиками, включают в них пункт о загрязнении, если эта компания, соответственно, в результате работы загрязняет окружающую среду или нарушает какие-то этические нормы, то контракт может быть разорван. Big companies are now working on what we call creating responsible supply chains. То есть крупные компании сейчас занимаются тем, что мы называем, создают ответственную цепочку поставок. They use their power to say to the logistics companies, this is the contract, here you can sign, and if not, I don't do business with you. And there's a couple of pages about human rights, etc. Крупные компании, естественно, имеют определенные преимущества и определенные сильные переговорные позиции. То есть, когда они общаются, например, с логистическими компаниями, то они говорят, вот наш контракт, если не нравится, подписывайте, не нравится, не подписывайте. Но здесь на паре страниц расписаны ваши обязательства, например, в области нарушения прав человека, в области загрязнения и так далее. And the last point we already discussed, but try to create a system in which tracking of deliveries is possible for consumers. В последний момент мы говорили о том, что нужно создать систему, в рамках которой потребитель сможет полностью отслеживать процесс доставки. Let's try to explore marketing communications. Мы говорим про маркетинговые коммуникации. You might know the basic theory of push, pull, and profile marketing communication objectives. Есть стратегия push и pull. Push и pull знакома вам, да? Okay, push pull. We introduced the fact that the behavior of the companies is an element which consumers take into account. So traditionally, the companies would choose for either push or pull, or both together, push into the channel and pull towards the consumer. Соответственно, компания имеет возможность выбирать, либо это push and pull, либо просто pull. But if your whole corporate reputation becomes more and more important, you'll have to link push and pull always to profile strategies. Если для вас корпоративная репутация имеет большое значение, то вы должны вот эту концепцию push and pull связывать с профильными стратегиями. You should no longer separate brand and company. Больше не будет возможности такой роскоши, как разделение бренда и компании. This is of course a challenge for marketeers because they are usually assigned responsibility for a brand and they have no say about the reputation of a company. Это будет достаточно сложно для маркетологов, потому что сейчас для них стоит задача отстояния бренда, соответственно, создания ценности бренда, и они, как правило, не занимаются или не связаны никак с вопросом репутации компании. So marketeers will have to start a difficult fight. Поэтому маркетологам придется достаточно сложно. And that is convincing the board that they also want to have a say on the reputation of the company. Им будет сложно, потому что в будущем нужно будет им убеждать совет директоров компании, убеждать их в том, что им необходимо также отстаивать репутацию компании помимо бренда. If we continue with marketing communications, it's pretty obvious that there are social and other types of media. Если говорить про коммуникации будущего, то, конечно же, нельзя забывать про социальные сети и различные другие каналы. What is much more important is the fact that every customer can now communicate. Еще более важным является то, что каждый потребитель теперь и в будущем будет иметь все больше и больше возможностей коммуницировать, общаться. In the future, they communicate with each other about you. В будущем они будут друг с другом обсуждать именно вас.
What you also should consider is to create new media by yourself. Нужно также задуматься о том, чтобы в будущем создавать свои собственные медиа, то есть свои собственные средства информации. So all of a sudden you are a marketeer who's also a publisher. То есть вы уже не только маркетолог, вы уже и издатель, получается. Because you want to create conversation starters. You want to create something which is so interesting that consumers start sharing it. То есть ваша задача будет заключаться в том, чтобы создать что-то такое интересное, такую изюминку, да, так скажем, чтобы потребителям стало интересно с вами общаться. And marketing communication is no longer just about squeezing a message into a brain of a consumer. It is broader. It involves educating, interacting, and engaging. В будущем коммуникация будет заключаться не только в том, чтобы впихнуть, так скажем, какой-то объем информации в голову бедного потребителя, но и задача будет заключаться в том, чтобы его обучить или заниматься его образованием, можно так сказать, причем интерактивно. Let's look at price. Обсудим цены. We talked about transparency, and transparency leads to pressure on prices. Если мы говорим про прозрачность, нужно понимать, что прозрачность приводит к давлению на цены. The last thing you want is to bring your price down. Ну, естественно, последнее, что вы хотите, это снижение вашей цены. So you must start thinking about what can I do to create benefits which compensate for the price transparency disadvantages. И поэтому с учетом этой прозрачности вам нужно думать о том, какие преимущества для продукта необходимо создавать с тем, чтобы компенсировать эту потребность в конечном счете в снижении цены. There was one word which my Russian translator could not translate, and that was the word logins. I don't know whether you can translate it. Соответственно, ваша задача создавать новые преимущества и какие-то такие, скажем так, магнитили, какие-то преимущества неоспоримые, благодаря которым покупатель от вас не отвернется. One of the strategies is to compensate for those price disadvantages with new benefits, and maybe you could use the consumer journey to keep the customer on your side, not to lose him. Вот используя эту концепцию, возможно, нужно помнить о путешествии потребителя. Because we all know we don't mind to pay something more if we trust the company, or if we feel pleasant about it, or if we are treated very personal. Pay more, yeah. Мы знаем, что сейчас будут поведенческие факторы, что если нам нравится компания, если мы привыкли к ней, если мы лояльны компании как потребитель, нам нравится, как компания с нами общается, то мы, в общем-то, даже готовы немножко переплатить. There will always be people who are more beautiful than your wife and your husband. Потому что всегда найдутся люди, которые будут выглядеть чуть лучше, чуть привлекательнее, чем ваш муж или жена. Still you keep your wife or husband. Но это не означает, что необходимо не забывать про вашего мужа или жену. Because he or she has other benefits. Потому что у него или у нее есть другие преимущества. So you see, there's compensation possible for a slight disadvantage. То есть есть компенсация для легких недостатков. And that's of course also the case with products. Конечно же, это не в той же степени относится к продуктам. Don't ask me how do I do that. That is too difficult for me. This. That if the people would ask me, tell me exactly how to do that, I think I have a difficult time in answering that question. Это я сейчас говорю про теорию, но если вы меня спросите, как на практике все это внедрять, то я вряд ли смогу вам ответить. Okay, but one thing is sure, if you don't ask yourself a question and push yourself towards trying to answer the question, you will never get an answer. Но понятно только одно, что если вы не будете задаваться целью, не будете задавать себе вопросы, какие-то критические вопросы, с тем, чтобы думать об их решениях, то, собственно, никогда не получите ответ. So, a little break. Небольшой A few moments to relax before we continue. We take a deep breath. And my hobby is Tai Chi. Tai Chi. So I make strange movements. Strange movements, and when I get tired, то, что я делаю, как правило, если I do a few movements то and I get new energy. Соответственно, расслабляюсь таким образом и получаю новую энергию. We already did so much work that we deserve a little relaxation. Нам нужна небольшая разминка. Refresh the brain. Нужно See what I'm освежить doing. наш мозг. I'm making it more personal.
and everybody has the idea that he gets attention. Isn't that fantastic? Sorry, I'm not. Мой месседж становится более персональным, так скажем, да? Надеюсь. Let's try to continue. Давайте попробуем продолжить. And let's go to the marketing organization. Поговорим про маркетинговую организацию. What's the marketing function doing in the future? Какова будет в будущем функция маркетинга? You have become, instead of marketeer, the customer journey manager. Вместо маркетолога в будущем вы будете, так скажем, менеджером путешествия потребителя. What does that involve? Что это будет означать? You need to be able to implement data management, Вам нужно будет уметь управлять данными, content management, управлять контентом, channel management, управлять каналами. and last but not least, technology management. Последнее, но тем не менее важное, это управление технологиями. Do you feel the problem? You are all enthusiastic, creative marketeers. Вы все вот энтузиасты, You маркетологи, love your job because you have good ideas. и вы любите свою работу, потому что у вас множество отличных идей. Many of you studied marketing because they are not very good with numbers. Многие из вас изучают маркетинг, потому что с цифрами как-то не очень ладите. And now you all of a sudden hear that your job will involve technology management. А теперь вы знаете, что в будущем наша работа еще вклинится технология. Many of you will think, technology. Понятно, что многим это не очень понравится, технологии. But maybe I think too Dutch. Too Dutch. Too much as a Dutchman. Может быть, с точки зрения голландцев это слишком много. Because I know that in Russia you have a good mathematical tradition. Потому что я знаю, что в России традиционно сильна математическая школа. That engineers are highly valued here in Russia. И также знаю, что у вас очень много хороших квалифицированных инженеров, которые очень ценятся. So technology is probably perceived by you differently than it is perceived by me. И поэтому, возможно, вы воспринимаете технологии по-другому, иначе, чем я. We see technicians a bit as weirdos. Мы относимся к технарям, так скажем, как с ребятами со странностями. Sorry for that. Извините, если кого-то That is Dutch culture. Но это наша голландская культура. Let's go to data management, because you are operating on the internet, you are collecting data, and that in itself is something which is nice, but it needs to be managed. Мы говорим про управление данными. Когда мы заходим в интернет, мы уже, по сути говоря, работаем с данными. Звучит, конечно, неплохо, но нужно понять, как этим всем управлять. You get an enormous amount of information which needs to be used for decision making. Вы используете огромное количество информации, огромный массив информации для принятия решения. The buzzword of the future will probably be data. Наверное, ключевым словом будущего будет данные. And if you are able to manage data properly, you can develop what we discussed already 2 times, a truly understanding customers. Если вы сможете надлежащим образом управлять информацией, то вы сможете достичь самой важной цели. Это истинное понимание потребителя. Now back to that new publisher's role. Вернемся к вашей новой роли издателя. You will have to develop content, because what are people looking for on the internet? They're looking for content. Поэтому вам нужно будет управлять контентом, потому что ищут люди в интернете, они ищут контент. If you want the consumer to come into the journey and enjoy the journey, you must be offering content during the journey. Поэтому, если вы хотите завлечь потребителя во время путешествия, то вы должны сделать так, чтобы ему это было увлекательно именно во время путешествия. Try to think for yourself, what kind of content should I create to make a step in the journey more engaging? Вы должны задуматься о том, какую информацию, какой контент использовать с тем, чтобы каждый этап путешествия был увлекательным. Then you keep the customer in the journey. Таким образом, вы сможете удержать потребителя на его пути. Content has another advantage, that is that you can use it as a bait, an attraction. У контента есть еще другое преимущество, вы используете его как приманку, как какой-то... Yeah, okay. Now if we go to the channel management dimension, переходим к управлению каналами.
then we have to realize that new channels are constantly evolving. Мы должны понимать, что постоянно возникают новые каналы. How do you make sure that you understand what new challenges are evolving, are coming? And how do you make sure that when necessary, your product is available in those channels? И каким образом нам узнать, где и когда и как возникают эти новые каналы, и самое главное, присутствует ли наш продукт или услуга в этих каналах. And of course, you have to realize that channels are also evolving outside of your market, because it's very common that people in Western Europe buy in China, or buy in Australia, or buy in America. That is a new reality which needs to be managed. Надо не забывать о том, что вы должны помнить всегда, что помимо вашего рынка существуют другие рынки, есть другие каналы. Мы знаем, что в Западной Европе и Америке люди покупают не только в своих странах, но также там в Китае, в Азии и так далее. Об этом нужно помнить и управлять этим. Now, if we say all this, we start understanding why the technology dimension becomes so important. И мы говорили о том, что технологический аспект становится все более важным. Technology will help you in obtaining data. Technology is needed to create content, and technology is needed to manage channels. Технологии необходимы для того, чтобы получать данные, извлекать их, создавать базы данных, для того, чтобы создавать контент и для того, чтобы управлять работой в разных каналах. So the marriage between marketing and technology is unavoidable. Marketing and technology is unavoidable. Поэтому маркетинг и технологии – это, скажем так, такая связка, которая уже в будущем не поддается сомнению. It is a forced marriage. We can say that marketing is pregnant of technology. Если мы сравним это с женитьбой, то мы скажем, что это такой неравный брак, что маркетинг… So I'm trying to convince you that the customer journey is a realistic concept, and that in the customer journey you can use all kinds of media at various touch points, like gaming, mobile. Пытаюсь вот на этом слайде посвятить в том, что путешествие потребителя – это уже реальность. CRM, all kinds of experiments. Существуют разные, мы видим, источники воздействия или взаимодействия с потребителем. Let's not forget the old-fashioned print that also will remain a contact opportunity. Мы здесь вот графически показаны, какие эти каналы, но не будем забывать про печатные СМИ, потому что печатная информация, она в будущем никуда не денется. Okay, I think this was all very helpful. Now we're going to talk a bit vague, because now we're going to talk about transformation. Для того, чтобы это было понятно, вполне сейчас мы переходим к менее понятным вещам, более обтекаемым, к трансформации. This is a bit management talk, so it is by definition a bit vague. Эта часть касается управленческих вопросов, поэтому по сути она является более обтекаемой. We're going to talk about 6 steps to transforming the company. Мы поговорим о 6 этапах трансформации компании. You may think that the first point is extremely simple, define the problem. Первый пункт – определить проблему. Вы, возможно, скажете, что это очень просто. But that point is extremely complicated. Но на самом деле это очень сложный момент. Because the problem is, you don't know what you're talking about. Потому что проблема заключается в том, что вы не знаете, о чем вы говорите. The problem is that you don't know what the problem is. То есть проблема заключается в том, что вы не знаете, в чем заключается проблема. Because if you did not study medicine, you cannot see that a patient is sick. You cannot see. Если вы не изучали медицину, то вы не сможете понять, наверняка болен пациент или не болен. If you don't commit yourself to learning about the relationship between marketing and technology and the customer journey, you cannot see what your problem is. Поэтому если вы не будете очень внимательно изучать связи между маркетингом, технологией и путешествием потребителя, то вы не сможете понять точно, где проблема. So the basis of it all, of the transformation, is to get a clear picture of what you don't know. Основа трансформации заключается в том, чтобы четко понять, чего мы не знаем. Then it becomes possible to convince yourself and the company that a solution is needed. И на этом этапе, если вы поймете, в чем проблема, ваша следующая задача заключается в том, чтобы убедить компанию, убедить руководство в том, что требуется решение этой проблемы. And then you can develop an approach to realize it. И только после этого вы сможете разработать подход к реализации этой задачи. The rest is simple. Остальное проще. You can build a team of people
who are the leaders of the transformation. Затем вы можете создать команду со своими лидерами, которые будут, собственно, заниматься трансформацией. You must show in your organization in the short term that some things are accomplished from which the company benefits. И вам нужно показать некоторые такие быстрые победы, да, быстрые решения, с тем, чтобы понять, что компания трансформируется. So this will help you in activating the organization. Это поможет вам активизировать организацию. The managers in the company must be trained, or must at least commit themselves to coaching the people towards this transformation. Руководители компании, менеджеры компании должны понимать, что обучение необходимо, они должны быть готовы к обучению и обучать других. And you must create a culture in which performance is measured and valued. Вы должны создать такую среду, в которой эффективность измеряется и она поощряется. The new trend is to create marketing dashboards. Новый тренд заключается в том, чтобы создавать такую панель управления в кавычках. A marketing dashboard is a system fed by data. Это система, в которую поступают данные. So you need to have data to create the dashboards. Поэтому, если вам нужны данные для того, чтобы создать эту панель. And the dashboard provides a quick overview for a manager on what is being accomplished. Это такой простой визуальный способ для руководителя понять, чего удалось достичь. It offers managers the opportunity to steer organizations quickly. Это дает возможность руководителю направлять организацию в нужном направлении, делать это быстро и эффективно. It becomes more or less online decision making. То есть принятие решений становится более-менее в режиме реального времени. This solves the problem of the enormously quick changes in the environment. Это решает проблему того, что сейчас, как мы видим, наша окружающая среда, имеется в виду деловая среда, меняется все быстрее и быстрее. But again, what is to be measured is to be defined. Но опять же, то, что мы измеряем, замеряем, нужно определить. And what you do to solve problems. What you do to solve problems. То есть то, что вы делаете для решения проблем. And I'm saying this to go back to the first point. Поэтому для этого нужно вернуться к первому пункту. If you don't know what the problem is, you cannot create a dashboard. Если вы не знаете, в чем проблема, то вы не сможете создать вот такую панель управления. Because you don't know what to measure. Потому что вы не будете знать, что именно измерять. So that's the point I wanted to make. Поэтому я, собственно, об этом Okay. Now let's go on and go one more time to the marketing organization and look at it a bit broader than we just did. Еще раз вкратце посмотрим организацию маркетинга будущего. I hope you agree with me that change is needed. Надеюсь, что вы со мной согласитесь в том, что изменения необходимы. But the change of the marketing organization goes very far. Но сейчас мы видим, что ландшафт меняется очень быстро. It will need to be radically reshaped. Поэтому его необходимо будет в будущем радикально изменить. Why is that? Because digitalization will completely destroy your present organization. Потому что цифровые технологии, они существенно изменяют, можно сказать, в корне будут менять вашу организацию. We are talking here about organizational science, but the whole fabric, the whole structure of the organization will change. То есть здесь речь не только о какой-то там научном, концептуальном подходе, но мы говорим о, собственно, ткани вашей организации, она также изменится. Who of you thinks that he or she is able to do that? Кто из вас может сказать, что вот я смогу этого достичь, смогу это сделать? You are able. Вы сможете, да? Okay. How much do you want to earn? Сколько хотите зарабатывать? No, it's okay. So what is illustrated is that in the future there's a problem. No. And that problem is something you can benefit from or you can suffer from it because the problem is talent. The problem is talent. In this whole group there's only one who thinks that she's able to do it. And the rest, let's be honest, can't do it. Если мы говорим про проблему, то будущая ключевая проблема будет заключаться в нахождении. Мы говорим про сложность нахождения талантливых или ключевых сотрудников. So that offers for you enormous opportunities on the job market in the future.
Это говорит о том, что у вас в будущем будут отличные, можно сказать, безграничные возможности по поиску людей, сотрудников на рынке. But if you want to keep your job, if you're working in marketing, you must start changing now. Если вы хотите сохранить свое рабочее место в будущем, то изменяться нужно уже сегодня. So what do marketers in the future need? They need a combination of strategic view and the ability to manage details. Каковы же будут требования к маркетологу будущего? Они должны иметь в будущем не только стратегическое видение, но и возможность управления деталями. It is no longer about making nice brochures or nice websites or nice advertising. It is really about creating something. Здесь уже речь будет идти не о том, как создать красивую брошюрку или там сайт или что-то еще, печатную какую-то рекламную информацию. It is about creating an organization in which marketing takes the lead in integrating data management, technology management and operations. Задача будет в том, чтобы создать организацию или помочь созданию организации, в которой маркетинг будет ключевая роль в создании данных или составлении данных, для интеграции технологий и, соответственно, операций. Of course, as we will see on this slide, creativity is still important, certainly in business-to-consumer marketing. Конечно, если мы говорим про творческую составляющую, то креативность, она, конечно, будет иметь большое значение в будущем. But we should not be tempted to think that marketing of the future is about creativity. Но не стоит как бы увлекаться идеей и думать о том, что маркетинг будущего, или, скажем так, основной фактор маркетинга будущего будет заключаться в креативности. The marketing of the future is about integrating, aligning marketing, IT, manufacturing and legal. Потому что маркетинг будущего, или задача маркетинга будущего будет, скажем так, вовлечение или гармоничное включение в маркетинг IT, производственных моментов юридических и так далее. Now, the general rules to lead and manage are not that complicated. Основные правила управления, они достаточно сложные. But this is not, like it maybe is nowadays, simply about simply leading a company. It is about leading a company while integrating all kinds of functions into marketing. And that's complicated. Сложность в том, что не просто управлять нужно будет компанией, а нужно будет управлять ее, вовлекая, включая в нее различные входные данные, которые будут, о чем мы говорили, то есть IT, коммуникации данных и так далее. So can I give you some advice for the future? What will the future, the modern marketeer, look like? Позвольте мне выразить свою точку зрения о том, как будет выглядеть маркетолог будущего. He will need to combine three capabilities. С моей точки зрения, он должен объединять в себе три основные способности. He will need to be able to develop strategies. Он должен быть стратегом. To select technology. Он должен разбираться в технологиях, выбирать их. And to gather and to integrate big data. И должен иметь возможность аналитически интегрировать большие данные. We told you in the beginning, technology is already there. Мы в самом начале уже говорили о том, что технологии уже есть в распоряжении, их много. One university in the US has already started a bachelor's degree in marketing technology. Один из университетов США уже даже ввел степень бакалавра в маркетинговой технологии. Okay. So we are facing basically a totally new marketing environment. Мы говорим о том, что в будущем будет создана принципиально новая маркетинговая среда. I try to think about what could symbolize that new marketing environment. Интересно подумать о том, что будет символизировать эту новую среду. And I thought it is Siberia. И вот в таком воображении я представил себе. We are heading towards a completely new marketing ecosystem. Мы движемся к абсолютно новой маркетинговой экосистеме. A new marketing Siberia for you to survive in. Новая, такая в кавычках, Сибирь, в которой нам всем предстоит выживать. Vast, unknown, but full of opportunities. И как Сибирь, она огромная, неизведанная, но в ней таится огромное количество возможностей. And when I thought about Siberia, I thought about oil, and maybe we can say that in the future oil will be replaced by data. И как только я задумался о Сибири, я, естественно, вспомнил, что в ней много нефти и газа, но вот подумал, что в будущем этим самым нефтью и газом будет
будут данные. The richest companies will be the one with the best data and the ability to use that data. И поэтому самые богатые успешные компании будущего будут компании, у которых будут лучшие данные и возможность использовать эти данные с максимальным эффектом. So is Russia able to do this? Is Russia able to exploit the new opportunities? Способна ли Россия воспринять эти новые возможности? I'm very sorry to say I have some doubts. К сожалению, должен констатировать, что у меня есть сомнения в эту тему. The doubt is based on this graph which illustrates countries' ability to innovate. И мои сомнения основаны на этом графике. На графике показаны способности разных стран к инновациям или к адаптации инноваций. And I'm sorry, but Russia scores very low. К сожалению, вы видите, что в России достаточно низкий показатель. Is that a threat or an opportunity? It's just how you see it. I know that attempts are being made in Russia to promote innovation. Естественно, это можно рассмотреть как угрозу, но с другой стороны, как возможность. В России созданы институты, инновационные институты, включая Сколково. And I also know that your Prime Minister, Medvedev, on a very recent conference announced that the strategy for Russia should be to promote private investments. И недавно на одной из конференций премьер-министр Медведев говорил, что стратегия заключается в привлечении частных инвестиций, долгосрочная стратегия частных инвестиций. So if we bring this all together, I think we should end in a positive way of thinking. И в заключение, я думаю, что нужно думать о позитивном ключе. There is this Siberia of opportunities for you. То есть для вас, в кавычках, назовем целая Сибирь возможностей. There is a government which stimulates private investment. Потому что налицо все возможности для этого, все ключевые факторы. Есть правительство, которое способствует привлечению инвестиций. 1 and 1 is 2. 1 плюс 1 будет 2. You could start your own company and start offering companies support on the issues we just discussed. Вы можете задуматься о том, почему вы создаете собственную компанию You might get enormously rich. и не предлагаете услуги профессионального маркетолога другим компаниям, в том ключе, о чем мы сегодня говорили, и тем самым у вас есть отличная возможность заработать. But I know you're all Russian. Я знаю, что вы все русские. So you are raised in the Russian tradition. Вы выросли в российских традициях. And one of the big elements of your tradition is literature. И одной из ключевых ваших традиционных ценностей является литература. Because you have fantastic writers like Fyodor Dostoevsky. Потому что у вас есть потрясающие писатели, включая Федора. And he said the following. И он сказал следующее. That it is very difficult for you to change your mind and to accept the fact that there is a new future. You, like human beings and Russians, are inclined to deny the new reality, to sit calm and to do nothing. К сожалению, один из выводов заключается в том, что вы достаточно негативно относитесь или имеете тенденцию к негативному восприятию изменений будущего, и, соответственно, многие не стремятся что-либо делать по этому поводу, а, напротив, пассивно ничего не делают. Keep in mind that from now on you must create your own future. Но не забывайте о том, что с настоящего момента вы должны думать о создании своего собственного будущего. So this time it is not a punishment to be sent to Siberia. Go to Siberia because there are the opportunities. The new marketing ecosystem of data. Новая экосистема, основанная на данных, которую мы условно называем Сибирью, она таит в себе огромные возможности.